В Курской области на протяжении нескольких дней бушевала стихия. Порывистый сильный ветер и дождь заставили курян провести эти выходные дома. Столица Соловьиного края перенесла непогоду благополучно, но вот в некоторых микрорайонах города все-таки пострадали рекламные щиты и дорожные указатели. Вдоль тротуаров валяются обломки деревьев и горы мусора. К радости горожан непогоду на дворе уже в четверг в смене 25-градусная жара и яркое солнце. Кристина Розенкова, Сергей Сергеев, специально для kurskTV.ru.